он все-таки шедевральный. Этот зеленый подтон внутри, он длинный. Спайдер-лилейник Green Arrow. Очень красивый. Смотрите, какая прелесть. Вот так. Солирует Алиса. Алиса принимает донаты на корм. Алиса любит вкусный корм. Да, Алиса? Да. Вот такая красивая Алиса. Пожалуйста, донаты присылайте. Вернемся к лилейнику. Очень. Мне нравится и цвет, и подтон, и такое количество бутонов на нем. И именно он дал детки в пазушках. Очень красивый.